Здравствуйте. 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 Здоровья. А что же вы нарушили, что на вас составляет? А что вы подписываете пустой протокол? А что он пустой? Да пустой, смотрите, тут уже ничего нету, даже никакого нарушения, что вам меняют? А как вы, как вы, почему вы, а что вы дали водителю подписать пустой протокол? Я вам не заважаю, я вас учу, как надо работать. Смотрите, вы же себе уже подписали протокол, который не заполнен даже. Так все правильно заполняется. Так как это правильно? Вы должны его прочитать, ознакомиться, а потом подписывать. То есть вы согласны много. с нарушением тогда да. этим. А вдруг вам сейчас упишут совсем другое. Напишут, что вы пьяный. Нет. Не, ну не, ну как нет? Вы же не будете уже за руку дергать, выдирать у него протокол. Ну вы сами думаете, что вы делаете. Ну я с нарушением согласен. Ну если согласны, хоть составить протокол, а потом вы напишет. Я уже прочитал и подписал. Так а что прочитали, если сейчас только пишется? Ну, я уже прочитал и подписал. Сейчас только пишется. Ну, я, пишется. То есть вы, вы, вы согласны с тем, виноват. что о, инспектор нарушает и вы в этом его поддерживаете? А инспектор не нарушает, это я нарушил, виноват поэтому. Он, есть, нарушился... вы вы а Он нарушил. Он нарушил правила составления Все протокола. Вы откуда, извините? С Кировограда. Нет, ну откуда именно? С Кировограда. Не, не, ну, не могу именно? понять, не могу понять смысл вопроса. С Кировограда. Как понять, откуда именно? Ну что задаете такие вопросы? Ну, громадины Украины, мне интересно, что инспектор нарушается и кто-то делает непонятные вещи. 0472. Да, вообще дурак. А в протокол? Вы свободен? Ну, после того, как водитель подписал протокол, инспектор вообще ни одного слова не имеет <жас> права <гас> внести. Не, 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 а он в пустом протоколе, водитель... А, э, с... ваш номер телефона. Мы расспросили информацию в интернете, я записал номер экипажа просто. Да мы и сами расспросили. Я в своих каналах а какой у тебя канал? Какой канал? Я за не Украины громадская организация. Я понял. В Киеве, в Одессе, все есть. Вообще Я тебе говорю, что... подхожу, водила подписывают протоколы пустой. Там сверху же написано, даже не написано, что за инспектор, что за нарушение. Просто подписывают протокол уже. Уже все, уже согласен, да? Да, ну я согласен, но при этом не знаю даже, что за протокол. И вот после этого инспектор начинает составлять протокол. То есть но... нарушение вообще, блин, я а тебе говорю. Но... Это уже 366-я уголовного кодекса. Я в шоке, думаю, вот это да. такие водители водитель мне говорит, а ты кто такой, что ты сюда пришел? КД 0470. А, а я, я мое право инспектор сказать, что идет сюда. Не, я водитель, говорит. Так и водитель так сюда, Да, ну, правильно, я же люблю. Как звать? Виталий. Вообще в этом гаи не дай. Гаи не дай, все не мое. А что за нарушение вам все-таки меняют? Ну, а я хочу узнать. Я, а я хочу узнать. Мы не стосуется. А мы не спрашиваем персональные данные, мы спрашиваем административную... Какая личная информация? Что вы рассказываете? Вы лучше фальсификации не занимались. А кто с вами ходит? А кто с вами входит? А вы, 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 вы только что сфальсифицировали протокол, и это заснято на видео.

Машини затримуються на пів години. Ну, протокол неправильно складений. Це, це смішно, це розумієте, ви зараз не зачекаєте, що це на мене смішно. Я зараз в цій машині їхав. Я зараз стою, в мене час, мені на роботу я запізню. Але я затримаю ще трошечки, щоб ваші персональні дані записати. І потім будемо вирішувати далі. Запізнюється на 10 годин, запізнюється ще на 15 годин.

не, оно на флешке. А? Оно уже че, сейчас на флешке. На флешке зараз... ну, тут 35, 32 гига. Да, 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 да. Та, не, именно это видео. Позвонишь дадим. Просто, просто, так, ну, инспектор не отвечает, но, мабуть, что работа надоела. А да что, такая составляет а, а так? рандком? Не, составляет, хай, Неправильно, так неправильно. Я не Не, не, так никого не, никого стосується, це ну. нікого так не стосується. Зачем? А что до персонала? Он его персональный жетон висит. Номер, что не Зачем? На областной пишешь номер такой-то. У него должен быть только у него один такой. Все. Ну, если он себе какой-то левый не прицепил то найдут, ожмем. А Плюс по номеру машины в такое-то число, такой-то жетон. И да, все. Что там еще что-то надо искать? Ну что там, технически исправные автомобили? Ну да. Что то за руль не дергали? Да, я уже попробовал Горячий джин. Собес. Хотя водитель открыл. Да? Ну, наверное. Хотя водила еще тоже, на ну, такой блин Себя, блин. Это. Блин. Ну, у меня этот расширитель лопнул. Дошка? Надо а новый Что? А, а сейчас спросим. Не могут они мне помочь? Им все равно стоять и целый день, да? А я потом привезу. Кого? Кальдя. А, комфорт. hmm А вы уже постанову носите? А рассмотрение делаешь, когда будет? Ягни вы же уже написали. Решение еще не принято. Ага. Но вы сейчас будете рассматривать, да? Согласно админ кодекса, все правильно. Ну все, с рассмотрением всех улик и все то остальное. Не улик, а доказе, да? Ваше отношение к достойному Согласен. Минимальный размер штрафа, он накладывает все передбаченное данное Вот Это все рассмотрение? Маловато. Если я не буду согласен, я подам на нас А так... так Нет, это а это дело не в вас. Мы говорим просто рассмотрение дела произошло с нарушением админ кодекса. Ну, это да, да а что? А что а чем он вам мешает? Он вам наоборот солнце затеняет, чтобы вам не так жарко было. А вы, вы боитесь чего-то? Вы боитесь чего-то? Вы с пистолетом стоите, вы боитесь о нас, безоружных, обычных людей? Так не служите тогда в милиции. А мы, никто, мы никому не мешаем. Так я ж вас не задержу. Вы можете ехать, я ж вас не держу. Мы сами приезжаем.